Уважаемые товарищи, я, во-первых, конечно же, хочу поблагодарить организаторов круглого стола, за возможность поприветствовать всех наших идейных товарищей и на этом форуме поделиться конкретными практиками, которые мы имеем из опыта нашей работы молдавских коммунистов в последний период. Я свое выступление построю несколько в узкой направленности, выскажу несколько специфических характеристик, в условиях которых мы работаем сегодня в Молдове. Партия коммунистов Республики Молдова, находившаяся у власти в стране с 2001 по 2009 год, в нынешнем созыве парламента Молдовы представлена 34 мандатами. Причем очень важно, что на последних парламентских выборах население доверило нашей партии 42 мандата из 101. Но, к сожалению, в период работы нынешнего созыва правящий альянс, это три партии, демократическая, либерал-демократическая и либеральная, которые, объединившись, взяли власть в стране, 8 депутатов фактически путем шантажа, подкупа, давления выбили из нашего строя. И эти 8 депутатов сегодня превратились в предателей нынешней власти, которые сегодня управляют страной. Тем не менее, в течение последних 3 лет, благодаря активной позиции нашей фракции, в том числе и внутренним противоречиям, которые постоянно присутствуют внутри правящего альянса, нам удалось отправить в отставку правительство господина Филата, это либерал-демократы, и провести переформатирование руководства парламента страны. В принципе, мы создали условия для проведения досрочных выборов, но как только мы приближались к этой задаче, которую мы ставили перед собой, мы наблюдали беспрецедентное вмешательство в наши внутренние дела представителей, политиков со стороны Европейского Союза и со стороны Соединенных Штатов. В данном случае, учитывая, что за нашим столом много наших товарищей из Европы, я бы хотел подчеркнуть, что мы четко разделяем народы Европы от тех руководителей, которые сегодня находятся в Евросоюзе. Для нас это не одно и то же, и мы это понимаем и осознаем, и даем этому нужную оценку. Мы понимаем, что руководство Запада предпринимает все возможные методы для недопущения коммунистов к власти в Республике Молдова в центре Европы. Молдова – страна, где в 2001 году коммунисты пришли к власти и до 2009 года успешно справлялись с задачами государственного управления. Именно для отстранения партии коммунистов Республики Молдова от власти и были организованы события, известные 7 апреля 2009 года в Кишиневе, которые стоят в одном ряду с другими оранжевыми революциями и последними событиями в Украине. Примечательно, что до событий на Майдане некоторая часть молдавского общества ставила в упрек молдавским коммунистам, что в 2009 году власть, коммунисты, которые были у власти, не подавила беспорядки в Кишиневе и не предотвратила приход к власти нынешнего альянса. Только сейчас многие осознают, что руководство страны и партии в 2009 году приняло единственно правильное решение и не допустило кровопролития. Отдав власти, руководство ПКРМ увело партию из-под удара и сохранило ее для нынешних баталий. За почти 5 лет работы в оппозиции, несмотря на жесточайший прессинг на наших товарищей в парламенте, и не только в парламенте, но и в регионах, наша партия не только сохранила свой рейтинг, но и по всем последним опросам населения претендует на возвращение во власть. Опросы показывают, что партия коммунистов Республики Молдова имеет рейтинг больше, чем все 3 остальные партии, которые сегодня сформировали нынешнюю власть Молдовы. За период правления нынешней власти страну полностью поглотила коррупция, социальное обнищание населения, олигархизация. И все это при попустительстве власти чиновников Евросоюза.
В погоне за идеей евроинтеграции наша власть настолько запуталась, что в ее действиях можно усмотреть явную угрозу государственности Республики Молдова. Спецификой в нашем случае является соседство с Румынией, где некоторые правящие круги открыто высказывают свои территориальные претензии к Республике Молдова. Президент Румынии Траян Бăsescu не раз заявлял, что Республика Молдова – это территория Румынии, и на его взгляд Республика Молдова должна прийти в Евросоюз через потерю суверенитета, то бишь вступление в состав румынского государства. В сложившейся ситуации очень показательна политика двойных стандартов чиновников ЕС и Соединенных Штатов. Запрещение инакомыслия, закрытие оппозиционных телеканалов и газет, преследование граждан по политическим мотивам, запрещение серпа и молота не вызвало у руководства и у чиновников ЕС никакой действенной реакции. Провальная деятельность в сфере экономики и социальной политики нынешней власти при попустительстве чиновников ЕС охватила абсолютно все стороны молдавского общества. Дошло до того, что Конституционный суд Республики Молдова, состоящий из 7 человек, 5 из которых являются гражданами Румынии, принял решение политического характера и объявило, что народ Молдовы не говорит на молдавском языке, а народ Молдовы говорит на румынском языке. Нет, в учебных заведениях страны ученики не изучают историю Молдовы, не изучают литературу Молдовы, не изучают молдавский язык, изучают историю румын, изучают историю и литературу румынскую, изучают румынский язык. Все вышесказанное закрепляется конкретными решениями молдавского правительства и парламента. К примеру, наше руководство подписало с Румынией договор о военной взаимопомощи в случае запроса одной из сторон. Наше правительство предоставило Румынии, в том числе румынским спецслужбам, все данные персональные наших граждан Республики Молдова. Наше руководство сегодня открыто участвует в унионистских мероприятиях, которые проводятся в Румынии на территории Молдова, по празднованию захвата Румынии в 1918 году территории Бессарабии. Более того, господин Бăsescu заявляет о том, что к 2018 году территория Молдовы должна вступить в состав Румынии, должна быть поглощена Румынией. Эта дата должна быть, по его мнению, символичной, столетие объединения Румынии с Бессарабией или Бессарабии с Румынией в 1918 году. И унионисты заявляют о том, что именно 2014 год, по их мнению, является в этом смысле переломом. В сложившейся ситуации партия коммунистов Республики Молдова является самой мощной политической силой в стране, отстаивающей принцип суверенитета, независимости и целостности Республики Молдова. Находясь в оппозиции, партия коммунистов мощно представлена в органах местного публичного управления, где наши товарищи занимают от 30 до 70% должностей в местных советах, в мэриях и так далее. Антигосударственная, проевропейская, прорумынская и, как следствие, антироссийская политика нынешнего руководства страны вызывает осуждение у большинства населения Республики Молдова. В отдельных регионах страны это протестное настроение носит максимально организованный характер. Примером тому является недавнее событие в автономном образовании русской автономии, которая расположена на юге Республики Молдова. Отказ молдавского парламента в инициативе партии коммунистов о проведении общегосударственного референдума об определении внешнего вектора развития нашей страны и таким образом лишение права наших граждан, как носителей суверенитета страны, самим решать дальнейшую свою судьбу, в данном случае привел к тому, что 27 ноября Народное собрание Гагаузии автономии приняло решение провести 2 февраля на территории автономии референдум, где даст возможность высказаться жителям автономии, каким путем, на их взгляд, должна развиваться дальше Республика Молдова. На наш взгляд, это самая демократическая норма, когда проводится плебисцит и узнается мнение населения. Это норма европейская, и эту норму
мы использовали и применили на территории Гагаузской автономии. Решение Народного собрания вызвало истерику в унионистских кругах Республики Молдова. Началась идеологическая война, возбуждение уголовных дел против депутатов Гагаузского парламента. Телеболтуны разных мастей на телевидении попытались перевести вопрос референдума в плоскость межэтнических разногласий, разжигая межнациональную рознь. Жители автономии просто объявили сепаратистами. Однако благодаря большей степени позиции самой мощной партии Республики Молдова, а именно партии коммунистов, нам удалось в Молдове вывести вопрос проведения референдума из национальной плоскости. Более того, многие региональные представительные органы приняли на своих советах декларации в поддержку гагаузского референдума, что окончательно поставило в тупик унионистов и руководство страны. Власть попыталась предотвратить проведение данного референдума. Суд аннулировал решение Народного собрания, признал референдум незаконным. Началось давление на региональных лидеров, но это только объединило еще больше населения региона в желании высказать свою позицию, чтобы их просто услышали. 2 февраля 2014 года, то есть к дате проведения референдума, в автономии были стянуты специальные подразделения Министерства внутренних дел Республики Молдова, но, к счастью, руководство Молдовы не пошло по пути силового предотвращения проведения референдума. Результаты референдума ошеломили власть гордо. Из 70% населения автономии, которые вышли к избирательным урнам, 98% высказали за вступление Республики Молдова в таможенный союз, Союз России, Беларуси и Казахстана. 97% высказалось категорически, что не хотят идти в Евросоюз. И объясняется это прежде всего тем, что, как наш товарищ из Чехии сказал, население Европы и автономии в частности отталкивает потеря ценностей, которые сегодня происходят в Европе. Навязывание различного рода законопроектов, которые считаются нормой, либеральными нормами на территории Европы, для населения Молдовы в целом и автономии в частности, являются неприемлемыми. И категорически население отвергает данный путь развития. В данном случае данный результат показал, что население автономии абсолютно не предоставляет мандат руководству Молдовы в продвижении европейской направленности. Более того, на референдуме был поставлен перед населением еще один вопрос. В сложившейся ситуации, когда угроза независимости Республики Молдова с каждым годом возрастает, вторым вопросом на референдуме был вопрос о будущем статусе гагаузской автономии, где 98% опять-таки населения высказалось, что в случае, если Республика Молдова, не дай бог, потеряет статус независимого государства, население автономии получает автоматически право на самоопределение. Уважаемые товарищи, на примере событий в гагаузской автономии я хотел показать ту роль, которую играют молдавские коммунисты в защите прав населения отдельного региона, в защите демократических прав граждан, участие в формировании внешнеполитического курса страны. Именно в таких непростых условиях партия коммунистов идет к парламентским выборам, которые у нас должны состояться в конце 2014 года. Молдова имеет уникальный шанс возвращения коммунистов к власти демократическим путем на постсоветском пространстве после 1991 года. Мы понимаем все риски и распознаем те силы из-за пределов Республики Молдова, которые предпримут все возможные действия для предотвращения победы коммунистов на парламентских выборах в ноябре 2014 года. И в этом контексте солидарность коммунистического движения приобретает особую значимость в деле продвижения наших общих идей интернационализма, социальной справедливости, противостоянию мировому капитализму в лице олигархов ЕС, Соединенных Штатов
и самой либеральной доктриной, которая сегодня фактически победила на Западе. Спасибо за внимание. Спасибо вам за интересное выступление. Слово для выступления предоставляется Онг Хе Фонгу, первому заместителю заведующего международным отделом Центрального комитета Компартии Вьетнама. Пожалуйста. Спасибо, Леонид Иванович. Уважаемые товарищи, друзья. Прежде всего, от имени нашей коммунистической партии Вьетнама позвольте мне поблагодарить руководителей коммунистической партии Российской Федерации за инициативу организовать этот круглый стол на тему «Коммунисты парламента классовой борьбы». И за то, что они пригласили нас на нем участвовать. Нам бы хотели передать международным делегатам, представителям братской партии, принимающим участие в работе семинара, дружеский привет и пожелать вам успешной работы в нашем круглом столе. Мы с большим вниманием слушали выступление делегации братской партии. Мы солидарны с вашей борьбой за права и интересы трудящихся в вашей стране. Товарищи, в отличие от вас, у нас во Вьетнаме существует однопартийная система. Так что в нашем парламенте работает только одна партия. Это наша коммунистическая партия Вьетнама. Вот поэтому сейчас мое выступление на тему о деятельности коммунистической партии Вьетнама в Национальном собрании Социалистической Республики Вьетнам. Уважаемые товарищи, с момента своего основания в качестве высшего представительного органа народа, высшего органа государственной власти Социалистической Республики Вьетнам, Национальное собрание Вьетнама несло большой вклад в общее дело развития страны, победу и борьбе за национальное освобождение и воссоединение Родины. Национальное собрание выполняет три основные функции: конституционные, законодательное право, право верховного контроля за деятельностью государства и право решать важные вопросы страны. Что касается конституционной и законодательной функций, наше национальное собрание является единственным органом, обладающим правом принять Конституцию и внести в ее изменения. А в верховном контроле Национальное собрание Вьетнама осуществляет право верховного контроля за соблюдением Конституции, законов решений Национального собрания через такие органы, как Постоянный комитет Национального собрания, Совет по вопросам национальности, разные комитеты и через депутатов Национального собрания. Будучи высшим органом государственной власти, Национальное собрание принимает решения о целях, показателях, политике, основных задачах социально-экономического развития страны, об основной финансовой и денежной политике государства, устанавливает, изменяет или отменяет налоги, принимает решения о внешней и национальной и религиозной политике нашего государства. Можно с гордостью утверждать, что под руководством Коммунистической партии Вьетнама наше национальное собрание достигло больших успехов в выполнении своих функций, внесло важный вклад в общее социально-экономическое развитие страны. Так, в 2013 году нам удалось сдерживать инфляцию, индекс цен на потребительские товары низок. И, как сказал в своем выступлении товарищ Зюганов, когда он открывал наш круглый стол сегодня утром, экономика Вьетнама преодолевает много трудностей, но восстанавливается и стремится к более высоким темпам роста. В прошлом году рост ВВП составил 5,4%, выше, чем в позапрошлом году. Было прогнозировано, что наш темп роста в этом году в течение 2 лет составит 5,8 или 6%. Государство уделяет большое внимание социальному обеспечению и обновлению в области образования, подготовки кадров,
науки и технологий, во внешней политике и международной интеграции мы достигли больших положительных результатов. Потенциал безопасности и национальной обороны укрепляется. Надежность защиты, независимость, суверенитет, территориальная целостность, национальная безопасность и общественный порядок в стране. В 2013 году во внешнеполитической деятельности национального собрания мы добились значительных успехов. Внесли большой вклад, важный вклад в успешную реализацию курса международной интеграции партий и государства. Национальное собрание Вьетнама продолжает принимать ответственное участие во многих международных парламентских форумах, где Вьетнам является членом. Например, Межпарламентской ассамблеи государств в Восточной Азии, Азиатско-Тихоокеанский парламентский форум, Межпарламентский союз. В особенности в роли активного и ответственного члена Межпарламентского союза Национальное собрание Вьетнама берет на себя организацию Генеральной ассамблеи Межпарламентского союза во Вьетнаме в марте будущего года. Ожидается, что это будет яркое внешнеполитическое событие Национального собрания 13-го созыва, в котором будут принимать участие около 2000 делегатов из 160 делегаций парламентов разных стран мира. Несмотря на то, что задача Национального собрания Вьетнама остается очень тяжелой, в политическом отчете Центрального комитета нашей партии четко обозначены основные и долгосрочные задачи Национального собрания. Это обновление организации и деятельности Национального собрания, чтобы Национальное собрание по-настоящему являлось высшим органом государственной власти народа. Совершенствование механизма выборов депутатов Национального собрания, чтобы избиратели смогли выбирать лучших представителей, повышение качества депутатов, рациональное увеличение профессиональных депутатов, выработка механизма для укрепления тесной и ответственной связи между депутатами и избирателями, дальнейшее обновление, повышение качества законодательной работы, в первую очередь процедуры разработки законов и законных актов. Уважаемые товарищи, в деятельности нашего национального собрания 13-го созыва, период 2011-2016 годы, отмечено сильное изменение в качестве работы, выраженное в прямой телевизионной трансляции работы десятков пленарных сессий. Это отражает все более демократический характер деятельности нашего национального собрания. Недавно у нас состоялась 6-я сессия Национального собрания 13-го созыва. Она закончилась буквально в конце прошлого года. Это сессия, на которой приняли решение о многих важных вопросах. В особенности Национальное собрание рассмотрело и приняло новые конституции страны. В этот раз новая конституция Социалистической Республики Вьетнам отразила волю, чаяние и доверие большинства народа к партии, продолжает утвердить руководящую роль Коммунистической партии Вьетнама в своем обществе. В 4-й статье Конституции четко сказано, что Коммунистическая партия Вьетнама – авангард рабочего класса, одновременно авангард трудящихся масс и всего вьетнамского народа, верный представитель интересов рабочего класса, всех трудящихся и всей страны. Коммунистическая партия Вьетнама является руководящей силой государства и общества. Идеологической основой партии является марксизм, ленинизм, идеи Хо Чи Минha. Коммунистическая партия Вьетнама имеет тесную связь с народом, служит народу, находится под его контролем, отвечает перед народом за свои решения. Конституция придает большое значение правам человека, основным правам и обязанностям граждан, утверждает законодательные, исполнительные и судебные права, определяет основные принципы для совершенствования, обновления организации государственного аппарата, обеспечивает
распределение, координацию и контроль власти между органами государственной власти. Можно говорить, что Конституция периода комплексного всестороннего обновления политики и экономики, удовлетворяющей требованиям дела строительства защиты страны, международной интеграции и в новый период. Товарищи, в осуществлении независимого самостоятельного внешнеполитического курса, мультилатерализации и диверсификации международных отношений, инициативы и активной международной интеграции, Компартия Вьетнама последовательно поддерживает международные рабочие и коммунистические движения в борьбе за общие цели нашего времени, за мир, дружбу, сотрудничество и развитие. Придаем большое внимание, большое значение усилению и развитию отношений дружбы и сотрудничества с рабочими и коммунистическими партиями мира. Компартия Вьетнама и вьетнамский народ всегда помнит и испытывает чувство благодарности прогрессивным народам, коммунистическим и рабочим партиям мира за их ценную помощь и поддержку в деле защиты Родины раньше и строительства страны в настоящее время. Компартия Вьетнама и вьетнамский народ будут прилагать все усилия для того, чтобы неуклонно повышать руководящую способность и боевитость партии, всемирно фасцировать дело обновления, стремиться к новым успехам, чтобы наша страна смогла уверенно продвигаться на пути к социализму. Спасибо за внимание. Спасибо. Слово предоставляется сегодня последний участник, выступающий представитель Компартии Испании. На этом мы сегодняшний день завершим нашу работу. Компартии Испании Сифуэнтес Хосе Мануэль Марискал, депутат парламента Андалузии. Пожалуйста. Buenas tardes, camaradas. Un saludo fraternal desde España. Un honor para los comunistas españoles tener la oportunidad de participar en este seminario, en esta mesa redonda y más en Moscú, una ciudad y un país que nos acogió cuando, como consecuencia de nuestra derrota en la guerra civil española, muchos comunistas tuvieron que salir de mi país. Y no solo eso, sino que esta fue la nación que abiertamente apoyó la defensa de la legalidad republicana frente a la inacción de algunos que se consideraban y se siguen considerando demócratas. Estoy hablando lento porque me han pedido los traductores que hable despacito. Por cierto, agradezco el trabajo de los traductores, están haciendo una magnífica tarea. Quisiera apoyar. Quisiera mostrar en primer lugar nuestra solidaridad de los comunistas españoles con el pueblo sirio, con el pueblo ucraniano y con el pueblo venezolano. Por extensión es todo el pueblo latinoamericano, dadas las circunstancias que se están viviendo. Decía Warren Buffett, un mecenas norteamericano que ustedes conocen, me preguntaron hace poco en una entrevista en Newsweek a este señor si él creía que la lucha de clases existía. Warren Buffett respondió sí, y vamos ganando nosotros. Eso que es lo que tenemos que ver nos conlleva el analizar las condiciones concretas en cada país en las que se desarrolla cada realidad nacional, la lucha de clases, cómo se establece. También el ámbito de lo que Marx llamó la superestructura,
dentro del espacio de la superestructura hay dos momentos, cada uno tiene su peso. El momento de la coerción, la represión, y el momento del consenso, de la relación entre el momento del consenso, para el cual los medios de comunicación, la cultura, etcétera, juegan un papel fundamental, y cuando este no sirve, aparece el momento de la coerción y se estructura en cada sitio. Yo creo que hay que considerar en cada espacio cómo estos dos momentos se relacionan. Dolores Ibárruri, pasionaria, que vivió en esta ciudad durante muchos años. Uno de los sitios donde vivió se llama la Casa del Malecón, no sé si es la traducción. Eso es. Decía hace poco, cuando le hicimos un homenaje, pusimos como título "En el Parlamento y en la calle", en homenaje al trabajo que Pasionaria había desarrollado durante toda su vida. Y creo que ese es el asunto en el cual tenemos que centrarnos. La crisis en mi país, en los países de la Europa occidental, está siendo utilizada como excusa para reconfigurar las relaciones legales por las que se explotan, las condiciones en las que se explota la fuerza de trabajo en algo que no nos puede llamar más la atención ahora que antes. El capitalismo va de mantener la tasa de ganancia. Y en esa búsqueda de la tasa de ganancia es necesario reconfigurar lo que haya que reconfigurar, si la correlación de fuerzas se lo permite. En mi país, en España, en los 2 últimos años, se han modificado en la mayoría de los casos por decreto las pensiones, aumentando la edad de jubilación y reduciendo las pensiones, la educación, facilitando su privatización, la justicia, estableciendo tasas para los trabajadores para poder acceder a la justicia, la sanidad, permitiendo la privatización y el necesario pago por los servicios cuando se va a un centro de atención público sanitaria, reforma fiscal que ha conllevado que la imposición indirecta tenga cada vez más peso. Esto es algo también común en todas las políticas neoliberales frente a la imposición de carácter directo. Ahora también una reforma local que quita competencias a los ayuntamientos y aboca a la privatización de los servicios públicos municipales, basuras, transporte, etc. Y la reforma laboral, la más importante de todas. Desde que la reforma laboral se puso en marcha en España, han bajado un 10% los salarios y desde hace 5 años el peso de los salarios en la riqueza nacional ha descendido nada más y nada menos que 5 puntos. Todo esto también se hace generando miedo. Por allí decimos que cuando alguien te amenaza con darte 20 latigazos y al final solamente te da 2 puñetazos, parece que hasta lo agradeces. La cuestión es que el ejército de reserva que ahora mismo tenemos en nuestro país es de 6 millones de desempleados. Hace poco ha salido una encuesta que decía que más de la mitad de la población joven está dispuesta a aceptar cualquier empleo en cualquier condición. Y ese es el papel que está jugando el ejército de reserva, cambiando a trabajadores con derechos que llevaban tiempo en su puesto de trabajo por expulsándolos del mercado laboral, introduciendo trabajadores sin derechos, precarios, temporales, en unas circunstancias en las que se torna enormemente complicado el trabajo sindical, porque nadie puede embarcarse en la tarea de hacer trabajo sindical del movimiento obrero organizado cuando está legalizado y es absolutamente barato el despido, es gratuito, el despido es libre y por lo tanto esto es una condición objetiva que dificulta enormemente el trabajo sindical. Como no, no sé si Lenin y Marx hubieran siquiera soñado la capacidad que una coalición global de intereses privados tiene para crear hegemonía cultural y de pensamiento
a través de los grandes medios de comunicación de masas, que sin duda coaligados con el imperialismo, juegan hoy un papel fundamental en la intoxicación permanente y en el cambio del lenguaje. Ellos nos hablan ahora de libertad. Libertad fue lo que en todo caso provocó y buscó el ejército soviético derrotando al fascismo en Europa. Eso fue lo que se buscó, la libertad, y no lo que ellos nos venden ahora. En mi país, por lo tanto, la democracia está muy devaluada, por no decir que no existe. Las reglas del juego están fijadas por el sistema a través de la legislación electoral, que provocan que la coalición a la que nosotros pertenecemos le cueste un escaño 152.000 votos y al Partido Popular y al Partido Socialista, por ejemplo, les cueste 58.000 votos. Lógicamente, la tercera parte de los votos necesita el control mediático y, por supuesto, la cuestión de la soberanía en un proceso de construcción europea que ha ido entregando capacidad de decisión y que ha dejado al Parlamento y al Congreso de España. Los debates más apasionantes que hemos tenido en los últimos tiempos han sido sobre la prohibición de fumar en los espacios públicos o sobre la prohibición de las corridas de toros. Esto es lo más potente que se debate en nuestro Congreso de los Diputados. Lo demás está decidido en otra parte y por muy pocas personas. Y además esto se ha constitucionalizado. Fíjense que el Tratado de Maastricht, que se puso en marcha en 1992, ha impulsado un proceso de construcción europea que hoy estamos viendo más claramente que nunca, que constituye una Unión Europea como cabeza de puente del imperialismo en la parte occidental del continente euroasiático. El gran debate en la ampliación de la Unión Europea era si se integraban los países antes en la Unión Europea y después en la OTAN, o al revés. Esta ha sido la duda que muchos han tenido, si cuál debía de ser el orden, pero evidentemente la Unión Europea ha jugado y está jugando un papel crucial a la hora de hacer de cabeza de puente del imperialismo en nuestro país, en nuestro continente. Poco han tardado el nuevo gobierno ucraniano en anunciar la firma de un tratado comercial leonino brutal con la Unión Europea. Poco tardó el senador republicano John McCain en visitar Ucrania y apoyar las movilizaciones que allí se estaban produciendo, dejando claro cuál es el papel de la Unión Europea en todo esto. Además, el Partido Socialdemócrata de mi país, el Partido Socialista, impulsó la modificación de la Constitución española, modificando uno de sus artículos que constitucionaliza el neoliberalismo. Y es algo que se le está pidiendo a muchos otros países de la Unión Europea. Se ha introducido en la Constitución la necesidad del equilibrio presupuestario en la Constitución. Y se ha introducido que es prioritario sobre cualquier otra cuestión el pago de los intereses de la deuda. Es prioritario frente a los servicios sanitarios, frente a los servicios educativos. Antes de cualquier otra cosa hay que pagar la deuda. Una deuda que, por cierto, ha pasado en nuestro país de ser el 31% del Producto Interior Bruto antes de la crisis a ser ahora del 100% del Producto Interior Bruto. ¿Por qué? Porque ha habido que salvar a la banca privada. El gobierno español ya ha reconocido 50.000 millones de euros de dinero público que no se va a recuperar, 50.000 millones de euros para rescatar al sistema financiero español de sus aventuras con el sector inmobiliario y con el sector de la construcción. Ante esto, este panorama explicado de forma resumida, el trabajo en las instituciones burguesas, el trabajo en la institución parlamentaria se torna enormemente difícil.
pero sobre todo debe de ser tenido en cuenta, y así lo hacemos nosotros, subordinado absolutamente a una estrategia necesaria de acumulación de fuerzas para derribar las políticas neoliberales y la expresión de ese trabajo. Además, ese trabajo permanece oscurecido, cuando no manipulado por los propios medios de comunicación de masas, lo que torna mucho más importante la recuperación del trabajo de calle, la explicación puerta a puerta, centro de trabajo a centro de trabajo, facultad, centro educativo, etcétera, de cuáles son nuestros planteamientos políticos y programáticos. Para esto tenemos que ser mejor organización de lo que somos. Evidentemente, tenemos que ser más fuertes. Tenemos mucho que aprender de los camaradas y compañeros portugueses. Estamos cerca, tenemos mucho que aprender de ellos, pero sobre todo las preguntas de control al gobierno, su difusión a través de las redes, la utilización de un lenguaje que sea entendido por el pueblo trabajador a través de nuestro coordinador general, Mayolano, la capacidad de elaborar propuestas de ley que son sometidas a consideración de los otros grupos y que se han elaborado previamente con colectivos afectados por una determinada cuestión. Se elaboran proyectos de ley y se llevan al Parlamento, así como las mociones. Y últimamente hemos puesto en marcha un mecanismo de rendición de cuentas ante la ciudadanía, por la cual, con 3 semanas de antelación bien organizada, nuestros diputados, nuestros senadores van a los pueblos, a las calles, a los espacios públicos, micrófono en mano, a explicar nuestra gestión y a escuchar directamente de la ciudadanía su valoración sobre nuestras propuestas, lo cual nos permite también dar a conocer a las mismas. Lo que se dice y lo que se hace en el Parlamento creemos que debe de responder a los intereses y a los problemas cotidianos y a los conflictos que se desatan en el seno de la sociedad como consecuencia de las políticas que se están impulsando. No es lo mismo conocer el conflicto que estar o aparecer como un paracaidista en el conflicto. Nosotros queremos ser conflicto. Estar presentes a través de nuestros activistas y de nuestros militantes en el conflicto para tratar de dar un sentido común a las diversas luchas que se vienen desarrollando. El estado del bienestar, camaradas, que es un elemento de defensa en nuestra parte del continente europeo por parte de la socialdemocracia, de la llamada socialdemocracia, no va a volver. Y eso es algo que tenemos nosotros que entender. No va a volver porque surgió en unas condiciones donde el peligro rojo, la amenaza soviética que suponía el avance de los derechos de los trabajadores, impulsó la adquisición de derechos por parte de los trabajadores de Europa Occidental. Y no va a volver porque las condiciones en que vivíamos los trabajadores en nuestros países también se sustentaban sobre la explotación y el intercambio desigual con los países empobrecidos del llamado tercer mundo. Y eso afortunadamente también es difícil que vuelva, por fortuna. Termino haciendo un llamamiento a que desde Europa miremos a otras partes del mundo. Es muy importante lo que está sucediendo en Europa Central, pero tenemos también enseñanzas de otros lugares y de otros continentes. Especialmente me quiero referir a América Latina, me quiero referir a Venezuela, me quiero referir a Ecuador, a Brasil, a Argentina, a todos esos países, a Bolivia, que por diversas vías, utilizando las propias instituciones, han conseguido impulsar en muchos de los casos procesos revolucionarios, modificando la Constitución, haciéndola valer frente al pueblo y empoderando al pueblo. El bloque social que sustenta un proceso de este calibre se construye cada día desde la movilización, y el trasladar a las instituciones el fruto de esa movilización
es lo que ha provocado y lo que sigue provocando intentos golpistas como el que ahora mismo se está provocando y desarrollando en Venezuela. El utilizar la independencia y la soberanía para poner los recursos humanos, económicos y energéticos al servicio del bienestar del pueblo, y para resistir las embestidas del imperialismo y los golpes de Estado, han hecho falta cosechar una fortaleza inquebrantable de un bloque social que, cuando a su presidente le han dado un golpe de Estado, ha bajado de los cerros en Caracas para defender junto con el ejército la legalidad constitucional, por lo tanto pisar a los que querían volver a la anterior situación. Digo que tenemos que aprender de América Latina porque la larga y triste noche neoliberal que aquel continente ha sufrido y las medidas que se impusieron son muy parecidas a las que ahora en Europa Occidental, en Centro Europa, el Fondo Monetario Internacional, la Comisión Europea tratan de imponer. Para que se impusieran estas mismas medidas que he descrito antes, hizo falta un golpe de Estado en Chile, hizo falta un golpe de Estado en Argentina, hicieron golpes de Estado en nuestro sitio. Ahora son más sutiles, utilizan los golpes y dan los golpes de otra manera. Pero desde luego la defensa de una democracia participativa y de una planificación democrática de la economía para aglutinar a todos los que no viven a costa del trabajo de los otros y para, como decía don Carlos Marx, más pronto que tarde seamos capaces de entrar en la historia, de verdad. Hasta ahora es posible que lo que estemos viviendo sea la prehistoria de la humanidad, ya que solamente la perspectiva del socialismo y del comunismo nos pueda llevar a poner en valor lo que como seres humanos tenemos y somos capaces de hacer. Muchas gracias. Спасибо, Хосе. Так, товарищи, я хотел поблагодарить нас всех вместе за нашу работу сегодняшнюю. Я знаю, что многие добирались довольно тяжело. Вот только вьетнамский самолет опоздал на 5 часов. Поэтому я хочу пожелать вам сегодня хорошо отдохнуть, поужинать. Ужин у нас по графику начинается с 7, по-моему, и до 10 часов, поэтому в любое время вы можете воспользоваться этим. Завтра у нас с вами с 10 часов работа до 2, и предполагается выступление примерно в таком порядке. Казахстан, Кипр, Бразилия, Трушков, Япония, Ливан. Затем мы обменяемся мнениями и вопросами, смотря сколько у нас останется для этого возможностей. И в 2 часа проведем с вами обед торжественный. После обеда мы спокойно дадим время отдохнуть и личное время, чтобы можно было использовать для того, чтобы некоторым выступить в СМИ, а некоторым там съездить в город. Я хотел бы поблагодарить и наших переводчиков за сегодняшнюю работу, тех, кто помогал. Хочешь? Возьми. Пальто не надо. Пальто не надо. Это мое. Я 3 ручки. Это мое. Нет, ручку. Нет, у меня есть. Сейчас на ноутбуке у нашего друга. Слушай, я